Встаньте на беговую дорожку. Начните бежать. Не быстро. Просто бегите. Не ставьте себе ограничений ни по времени, ни по дистанции. Бегите. Вы бежите навстречу своей жалости. Прошло 5 минут. Потом 10. Жалость запускает своего первого разведчика в виде ума, который говорит: «Ну ладно, на сегодня хватит. Поборешься с жалостью завтра». Бегите дальше. Легкая усталость входит в тело, и ум продолжает диалог. «Ну все, красавчик. 3 километра с первой попытки. А ты последний раз 10 лет назад бегал. Молодец, можешь гордиться собой». Бегите. Диалог становится все громче. «А кому и что ты пытаешься доказать? А? Никто этого не видит, никто не оценит. Ты идиот? Нельзя так сразу нагружать организм». Не останавливайтесь. Тело устает все сильнее и сильнее. «Черт, мне уже больно! Все, хватит! Я не могу больше! Я устал!» Отдышка. Боль. Бегите. «Да ты на себя со стороны бы взглянул! Не позорься, овощ! Бежишь, как хромоногая бегемотиха! Уже все смотрят на тебя и думают, какой ты дурачок!» Бегите. «Я хочу в душ! Хочу отдохнуть! Давай, пойдем покурим! Поедим чего-нибудь, а? Хватит бегать! Пошли в кино! Мне плохо!» Бегите. Отказывает тело. Но бегите. «Пожалуйста! Хватит! Мне плохо! Я сейчас умру! Мне меня жалко!» Бегите. Бег ради бега. Хочется плакать — плачьте. Хочется кричать — кричите. Но продолжайте бежать. И вдруг... бежать становится легко. Открывается второе дыхание. Вы чувствуете волю. А вместе с ней снова появляется жалость. «Молодцом! Все, ты меня победил! А теперь давай, пошли в кино!» Бегите. Жалость будет возвращаться снова и снова. Она будет обманывать вас, вводя в заблуждение, в депрессию, в сомнения, и будет всячески соблазнять. Что бы ни случилось, продолжайте бежать. Ваше тело сильнее, чем ваша жалость. Однажды вы станете пустым. Ваш бег будет просто бегом, без жалости. И так во всем. Везде, где опускаются руки. Везде, где вам кажется, что с вами поступают несправедливо. Везде, где лень заставляет вас отступить. Ищите место без жалости. Тренируйте себя. В отношениях. В работе. Везде. Станьте безжалостным. Безжалостным к самому себе.